Смолин попал в одну электричку с командиром летного отряда Юферевым, даже в один вагон. И теперь неудобно было пройти мимо, когда тот, повесив плащ и фуражку, устраивался возле окна. «Павел Константинович, здесь не занято? Можно?» «Садись, Смолин, можно». Юферев отрешенно глядел сквозь запотевшие стекла на станционные постройки, стога сена. Его лицо сейчас ничего не выражало, кроме покоя и желания побыть одному. Жесткие, чуть вьющиеся волосы изрядно поседели. На подбородке рубец и следы ожога. Смолин общался с этим широкоплечим, сутуловатым человеком только на работе и теперь не начинал первым разговор. Юферев по возрасту годился ему в отцы. Фронтовик. Один из немногих, кто еще остался в авиации. И не только командовал, но и сам летал. «Устает», — отметил про себя Смолин, наблюдая за командиром через край распахнутой газеты. На одной из остановок в вагон с шумом и перебранкой ввалились парни, одетые небрежно, в расклешенных брюках, украшенных бахромой. Волосы, пеги от хны, нависали на лица. Бобики, как называл их Смолин, разместившись рядом, поставили на колени чемодан и стали бойко раскидывать замусоленные карты. «Нельзя!» — коротко бросил в их сторону Юферев. Один из парней, прыщеватый и нечесанный, хотел уже огрызнуться, но, увидев человека с обожженным лицом, орденскими колодками на груди и, пошептавшись с приятелями, перешел с ними в соседний вагон. Снова станционные постройки, перелески, стога, потемневшие, прибитые дождями, удары капель о стекла. Юферев сам прервал молчание. «Зачем сегодня на аэродроме был? У тебя выходной». «Да, выходной», — подтвердил Смолин. «К Вадиму Шихову приезжал». «Зачем?» — спрашивали глаза командира. «Ну, после того случая, когда Вадима снесло с полосы, у него с нервами неладно. Комплекс неполноценности развивается, что ли? Теперь посадка — его больное место. Позанимались сегодня. Я на Ан-24 много часов налетал. Вообще-то Вадим в подсказочках не нуждается», — заторопился Смолин, боясь, что Юферев неправильно истолкует его слова. «Летал же он прежде и отлично летал. Ну, на другой машине, так и эту освоит». В глазах Юферева скользнула усмешка. «Ты мне Шихова не выгораживай», — произнес он. «Получил, нагоняй за дело. Другие репрессии ему не грозят. Знаю я его и сильные, и слабые стороны. Собраннее надо быть за штурвалом, вот что. Не кирпичи людей возим». Помолчал. Может быть, вспомнил что-то из своей летной практики. Наверное, и у него на первых порах не все шло гладко. «Манюшкина Андрея Прокопьевича скоро проводим на пенсию. Жаль, прекрасный человек. Останетесь без командира». Юферев как бы вскользь глянул на Смолина. «Конаковым, наверное, заменим, но и он уже в годах». «Бобылев хороший пилот», — подсказал Смолин. «Пилот он хороший, но тут нужны и другие качества». Что он имеет в виду под другими качествами? Неужели подтверждается слух, который распространяется сотрудниками? А передавали следующее. 2 студентки-подружки, опаздывающие к началу занятий в Пермь, слезно упросили Бобылева взять их на борт самолета без билетов. И он пошел на это. А деньги, полученные с них, якобы не сдал в кассу, присвоил. Пилоты возмущались. Гнать надо таких из авиации, позорят аэрофлот, уподобляясь рвачам-таксистам. Но это были пока что слухи, никем официально не подтвержденные. Поезд затормозил, и тотчас же пронзительные ребячьи голоса раздались за окном. У самой платформы, на лужайке, окруженной тополями-саженцами, мальчишки играли в футбол. Их не смущали ни мокрая трава,
ни дождь, разделившись на две команды, отчаянно атаковали ворота, обозначенные горками портфелей и ранцев. Один из вратарей, длинноногий, в хромовых перчатках, визгливым голосом отдавал приказания, где и как надо прорываться. Юферев несколько секунд следил за их распасовкой. Неожиданно улыбнулся. Вот кто безошибочно выбирает командиров – мальчишки. Соберутся из разных домов, вчера еще не знали друг друга, а сегодня у них уже есть вожак, которого слушаются, которого уважают. И происходит это само собой, без подсказок сверху. Никто им его не рекомендует, не навязывает. Улыбка на его лице растекалась все шире. Когда я рос, у нас во дворе верховодил Игорь Тиунов. Мы его звали Гошкой. С виду так себе обыкновенный, незадиристый, но от него исходил какой-то магнетизм, честное слово. Что не скажет, все выполнишь. Даже хулиганы перед ним пасовали. Теперь директор крупнейшего комбината в Казахстане, прекрасный организатор. Да, мальчишки обходятся без анкет, задумался. Еще война умела выявлять командиров. И не всегда тот, кто был званием выше, в трудной обстановке оказывался для бойцов авторитетом. Электричка снова набрала разгон. Мальчишечьи голоса удалялись. «Ты в детстве верховодил?» — вдруг спросил Юферев. «Я?» — Смолин не сразу нашелся с ответом. «Да нет, вроде. Был, как все». «Как все?» — словно не поверил ему Юферев. «Но прыгнул же ночью за утопающим. Откуда вам известно?» «Мне все известно». Глаза Юферева смеялись. Прыгнул, обстановка была такая. Обстановка в жизни частенько бывает сложная. Да люди-то в ней действуют по-разному. А если мы тебя назначим командиром звена, справишься? Справиться, возможно, и справлюсь, но этого не следует делать. Почему? Я хочу перевестись отсюда. Куда? В Арктику. Что тебя туда потянуло? Да так, потянуло. Не деньги, надеюсь? Нет, конечно. Некоторое время они молча глядели друг на друга. Было время, я тоже стремился в Арктику, заговорил Юферев. Ох, как стремился! Увидеть новую землю, мыс Челюскина, море Лаптевых, разведывать ледовую обстановку, проводить караваны судов, ну и, само собой, спасать исследователей, попавших в беду, как это делали Николай Каманин, Маврикий Слепнев, Василий Молоков, Михаил Водопьянов. Тебе эти имена, надеюсь, о чем-то говорят? Но война, и пришлось спасать совсем другое. Он снова уставился за окно. Твой отец, помнится, тоже был летчиком? Воевал? В штурмовом авиационном полку. Ну, а я в истребительном. Сейчас на пенсии? Да. И чем занимается на досуге? Смолин чуть было не брякнул, нитки перематывает. В последний приезд домой он застал отца за несколько необычным занятием. Бывший штурмовик, черная смерть фашистских танков и пехоты, сидел в кресле, повязанный фартуком, в очках, и, мурлыча под нос тонкую рябину, помогал жене перематывать шерстяные нитки. Увидел сына и смутился. Весь вечер был сердит, хмуро поглядывая на жену, усадившую его за это бабье дело. А потом все долго хохотали. Разным занимается. Пишет историю полка, уже накоплен приличный архив. Читает лекции в аэроклубе. Ага, значит, все-таки тянет родная стихия. Конечно, тянет. Было уже сумеречно. Дождь слегка поутих, когда они сошли с электрички. Привокзальная площадь, промытая до черноты, как озеро, отражала огни. Стремительно двигались автомашины с зажженными подфарниками. У троллейбусной остановки сутолока.
Люди возвращались с заводов, учреждений, и кое-кто из пешеходов, как это часто бывает при большом скоплении людей, перебегал улицу в неположенном месте, сопровождаемый тревожными гудками клаксонов и скрипом тормозов. «Ты подумай о нашем разговоре, подумай!» Юферев внимательно поглядел на Смолина. «И в случае чего будь готов. Вряд ли дело с твоим переводом решится быстро. Там в отделе арктической авиации в кадрах разборчивы. Умеют отобрать для себя тех, кто действительно предан службе Севера. И если ты проработаешь командиром звена и справишься с этим, это будет неплохой аттестацией». Пожал Смолину руку и, приподняв воротник реглана, направился к троллейбусной остановке.